принял для себя такое решение, перепробовать все наркотики, какие только есть, может быть, какие, какие удовольствия перепробовать, какие только имеются. Вот я их искал, в чем-то искал себе, ну, какое-то утешение, какое-то, ну, чего-то искал, не мог, не мог найти. видно, наркотики. Когда мы познакомились с моей Викой, то мне было 17 лет тогда, и... Ну, я употреблял, можно сказать, систематическим был алкоголиком. Вот. Фоменты, если. Виктория, расскажи трошки про себя до момента. Я родилась в обычной семье, тоже в интеллигентной. У меня отец и мать, они оба работали инженерами. Достаток был во всем, они сказали, что только бы мне все было. Вот. Но они постоянно были на работе, то есть я предоставлена себе. Ну, тоже меня улица, в принципе, Я после школы всегда гуляла. Вот. Потом мы переехали Мама получила... Мы в Киеве жили, а потом мама получила квартиру, и мы переехали. Ну, и там я уже в новую школу, новые друзья, познакомилась с Ефимом. Вот. А, Но ну, я час. От таких начебто серьезных проблем не было. Так, аллона начали почулись... У него у вас? Да. Еще самое сталося? Ну, так как я уже говорил, что у меня было такое желание перепробовать разные наркотики, и я в этом направлении двигался. Вот, то есть... Э... Пробовал все, что... Ну, был осторожен к таким копиатам, потому что э, слышал о том, что говорили... Э друзья мои говорили, что опиум это такой наркотик, который умеет ждать, который, с которым вот. Но наступил такой момент в моей жизни, это мне было 20, где-то 24 года, наверное, мне уже было примерно. Вот, то есть, когда мне мой один друг, он предложил употребить героин. Ну, конечно, это бывает, он меня уговорил, работа была машина была вот уже был ребенок а, годик ребенка было когда я начал употреблять и он меня уговорил как обычно это происходит все нормально с одного раза ты не присядешь будет сможешь спокойно употреблять то есть мы сейчас это сейчас употребляешь, дашь отобьешь деньги то есть это все будет у тебя все будет хорошо вот ну и я его послушал. Действительно, после первого уже все, то есть это... Не знаю. А как ты вообще дизналась про то, что он не вживает наркотики? Когда это стало? Ну, это через какое-то время стало, я начала замечать, что ну, он не такой, как обычно, то есть глаза, вот, разговор не такой, то есть его уже мало интересует, как бы, что то ну, мысли. Где-то он был, вроде бы тело его присутствовало, он где-то далеко был. То есть а да, вот, то есть, ну, это постепенно это дальше, тем глубже это замечать. Вот. Ну, раскрывать это, что он употребляет. Я сначала ну, думала, попустит, ну, перестанет через какое-то время. Но я смотрела, что дальше, чем дальше остановилась, друзья начали приходить к нам. Вот, ну, то есть, вот. Я начала сильно, конечно, переживать, но это страшно. То есть для меня это как бы все сон было. Вот. И я ну, старалась силами как бы это остановить и знала, как. Я собирала вещи, уходила к родителям, пугала его, сказала, я заберу ребенка и разведемся и так далее. Ну и уговорами пыталась, ну, всячески. Ефима мама тоже, она уже когда поняла, что что-то не то, тоже старалась всякими способами, ну, насколько человек остановить и лечение какое-то, и кодировка и так далее, и тому подобное. Вот. Но все это было напрасно. И когда ты сразу все, что ты делаешь, не имеет никакого сенсу, ничего не помогает, что потом сталося? Ну, мне пришли такие мысли, а ты попробуй может она становится увидит когда ты начнешь употреблять он как-то испугается она как бы ну обман попробовала пару раз не ну, все равно потом вот и начала вместе мы начали вместе топ-то в вид без выхода ведь и более была в тебе ты так уж начала принимать наркотики да я думала что это выход но потом поняла что уже все когда ты... Побачив, что твоя жінка так уж вживая разом с тобой, какая твоя реакция на це была? Я разозлился. Просто я настолько был увлечен собой и наркотиком. То что когда моя жена начала подсаживаться на наркотик, вот она мне говорила, что да, я ходила к подружке, там мы пиво выпили или еще что-то. То есть, ну, потом я в один прекрасный момент ее просто ну, ломает. Я, конечно, разозлился очень сильно. Но это меня не остановило, конечно. А еще И... было с донькой вашей в этот час, когда оба батьки? Воспитание. И, ну, как-то вообще старался изолировать ее, хотя э, у нас дома ну, начался притон просто после этого. Вот, к нам начали приходить друзья, мы начали дома готовить, э, естественно, э, деньги, героин, дорогой наркотик, быстро деньги закончились, вот, э, потерялись, порвались все отношения, после того, то есть, ну, отношения родственники со всеми, то есть, отношения разорвались, то есть, э, брать было негде, вот, приходилось, то есть, ну, несчастным путем зарабатывать деньги. И, естественно, то есть, дочка страдала от видела это все, она работала. То есть мы давали ей каких-то там ну, небольших денег, чтобы она вышла где-то там в магазин сходила, что-то купила, каких-то жвачечек. То есть это маленький ребенок. Вот. То есть ваша донька так уж страждала от этого, и вы это видели, и это вас не Нет, я не мог остановиться. Я понимал, я понимал, что в моей жизни ну, она рано или поздно закончится, потому что это постоянный риск с жизнью, вот, смерти, употребление наркотика. И, ну, боль родителей, мама, она молилась, стояла на коленках, то есть, ну, я видел, как она плачет, как семья разрушается. У меня у соседки тоже, она торговала, вот нами жила, вот у нее ребенок в 13 лет, он уже был системным наркоманом, он как-то один раз пришел ко мне и попросил меня, чтобы я взял у, ее, у, у его же для него наркотики, уколол его, потому что у него уже не был наркотик. А был такой момент в вашем жизни, когда вам хотелось еще изменить, когда вас все набрали, хотелось реальных змин Да, постоянно. Просто ты ничего не можешь с этим сделать. Это, это система, это, ты идешь, как волна убой, тебя кто-то встает. Я много раз, я даже брал вечером. Я ссорился с друзьями, которые давали мне наркотик, от которых я мог как-то ну, что-то получить. Я с ними специально ссорился, кидал их на деньги. То есть ну, разрушал отношения всяческие. Выливал вечером наркотики, в умывальник, утром вставал и бежал снова, искал что-то. Виктория, а какие твои почуття были? як матері, що до дитини, как знаходилась у всьому Ну, когда я находилась в трезвом состоянии, я переживала материнский, И то, ну, я, во-первых, как по молодости, я даже не думала, что я как мать, И она, я ближе, сестра старшая была, я даже, ну, не было у меня таких чувств материнских особо, но я переживала тоже, вот как я буду с моим ребенком дальше, но меня это тоже не останавливало. Ну, я думала, что у меня у меня. Я думала, у нее думала, ну, как мы обычно всегда думаем, что с нами этого я никогда не думала, что я подсяду на наркотик. Ну, вот. То есть, и, конечно, я переживала, но это все пока до следующей дозы. Ты наразумела ну, все всю серьезность нет, этой проблемы? Нет, нет, не понимала вообще. Раз. Мы нашу разговор песни. Я шел по пустыне лег и звездой, ощущая сокровище, Рядом со мной это не то, чего я ожидал, больше того, о чем я мечтал. сокровища будут Поиск окончен, я нашел сокровище, сокровище в сердце моем. Никто не возьмет его, как не старайся, на веки сокровище стало мое. Люди ищут, ищут счастье, которое трудно. Кровище стало моим. Вдячні нашим матерям за те, що вони вчасно звернулися до Бога у своїх і врятували нас від смерті. Молитва матері найсильніша у світі. В ефірі програма хто допоможе наркомана. Ми продовжуємо досіду. Я нагадую, що у нас в студії. Подружжя Юхим і Вікторія Комісарови, і ми з їхнього життя. А після одруження Юхим та Вікторія з'явилися після того, як у них народилася донька, їй виповнився Юхим почав вживати наркотики. Від безвиході і болі всередині Вікторія почала вживати їх разом з ним. Що ж було далі? Скільки взагалі ви знаходилися у Сколько роки в саце? Да, год и семь я но Ну я был в тюрьме. То лет. В какой период ты сидел в тюрьме? Ну можно сказать срока. То есть и... когда я, ну, после тюрьмы я уже как-то начал больше, как сказать правильно, то есть Бог стучаться в мое сердце, и обстоятельства, которые начали складываться вокруг меня, я начал понимать, что это Бог, и Он меня зовет. Mm -hmm. Виктория, ты рика месяцев была сама с дитиной, так? Да. И были изменения у доме без Юхима? Вот был Юхим, и он поехал до тюрьмы. Чи відрізнялася якась обстановка? То есть я еще? наркотики ну, перестала употреблять, но ну, я нашла заменителя, я начала выпивать пришла Алка. Да. Ясно. И ну потом ты повернулся из тюрьмы и ты сказал, что тебе захотелось измен. Ну мои изменения на тот момент я скажу, что вот тюрьма она ж не избавляет от то есть, Лишили свободы и э, находясь там в тюрьме, я понимал, у меня срок небольшой и я всячески ну, не хотел, то есть хотя чтобы как-то где-то там искать эти наркотики добывать чтобы их как-то там нелегально переносить туда то есть ну, но я понимал что мне ну, мне хотелось этого то есть я говорил, я уже говорил что я у меня была то есть я хотел этого. то есть меня в принципе зависит физическая от наркотика но была психологическая я продолжал употреблять наркотики только уже был более аккуратным, я понимал момент этот, когда происходит, когда ты уже начинает тебя ломать, да? Я понимал, что вот меня уже начинает состояние мое, то есть я понимал, что я становлюсь зависимым, что я в зависимость вхожу уже. То есть я в этот момент останавливался, переходил там, например, употреблял там спиртного немножко, еще чего-то, то есть, ну в это время, то, ну, все равно жизнь моя, в принципе, не менялась. Но, как я сказал, да, э, что моя мама, она была, э, есть верующая сейчас, вот, она молилась за меня. То есть, она как могла, она мне все-таки свидетельствовала об Иисусе. Это все-таки, ну, это слово, оно село в мое сердце. Э, обстоятельства вокруг меня так складывались. То есть, э, мои друзья которые находились возле меня, то есть даже неверующие мне предложили работу. Я пошел на эту работу, согласился. Я пришел к на работу. Я с удивлением заметил, что бригада, в которую я попал, не все верующие. Вот. Слава они, Богу. Да, они начали меня воспитывать, благословлять, меня начали, в церковь пригласили. Вот. Но ну, этим скажу, я начал обращаться. Вот как-то в сердце появилось, меня там ножом подрезал, смотрел в небо, и я думал, для чего я вообще живу. Ну, я как в один момент, так, я понимаю, что это от Господа, то есть я вдруг увидел, ну, какая большая, огромная вселенная, маленький человек, и в то же время какой совершенный организм, то есть, да, что, то есть, независимо от такого, ну, ранения, я восстановился буквально три дня, я уже бегал, то есть, я уже снова бегал за наркотиком, то есть, и... Uh, uh, смысл жизни в чем то есть я такой вопрос то есть да я смотрел так вот в небо Боже, ну для чего я живу здесь вот и потом вот меня я попал в такие обстоятельства меня пригласили на работу то есть я попал в церковь и после того, как тебе начали какие люди, какие изменения начали отбываться в твоем жизни, так yeah. расскажи трошки про uh, во-первых uh, то есть тут мое состояние, знаешь, Бог мне начал открываться, конечно. я, ушел, я приходил на собрание я слушал Слово, вот. Э, при... ты приходил в церковь на служение, тебя запрашивали, да. ты приходил? Да-да, угу. мне даже помогали, меня всегда тянули, можно сказать. Я молитвенное собрание, ну, вот меня пригласили на совет, то есть, да, то я я приходил постоянно, то ну я понимал, что это выход есть. Мне хватало, я как аккумулятор вот это подзаряжался и уходил, да, потом снова, я ждал уже с нетерпением этого воскресенья, чтобы снова как бы подзарядиться, вот. И мне начали говорить, что тебе нужна реабилитация, тебе нужна реабилитация. Мне пастор начал советовать, говорит, тебе нужна реабилитация, тебе ты, придут испытания, ты сможешь не устоять. Я, конечно, не согласился, я думал, что я сильный очень, вот такую гордость, да, вот, потом наступил, когда у меня остановилось сердце, я увидел духов. И когда я снова я начал дышать, и забилось мое сердце, я все понял, я сказал, я иду на реабилитацию, я больше не буду делать таких ошибок. Вот. Я пошел на реабилитацию, и с тех пор уже я с Господом, служу Господу, слава Богу. Вот. Слава Богу, то есть на реабилитации ты покаялся, и да. Бог освободил тебя полностью от всех зависимостей. Да. Виктория. Когда Юхим был на реабилитации, ты побачила какие-то изменения, какие в нем вид? Да, безусловно, он, ну, мне звонил, говорил, оставляй это все, приезжай сюда, забирай. Я, получается, уже на тот момент родила второго ребенка, вот, мальчика. Вот, он говорит, Заби... приезжай сюда, ну, Бог дает свободу. Ну, я для меня это, конечно, было непонятно, но я слышала, что голос его поменялся, что, ну он. Ну такое для меня что-то. Я, ну, я думала, что я тоже своими силами. Думаю, ну едет, это ему надо реабилитация. Сама смогу. Но я ошиблась. И вот четыре месяца, пока он находился в то есть я пыталась своими силами, но у меня не получалось. И в один прекрасный момент я просто говорю, все, хватит. Убрала вещи там братьев, чтобы отвезли меня в центр Я взяла младшего ребенка с собой. Ему 6 месяцев на тот момент было поехала. Вот, и в первый же... У меня, конечно, было очень плохо. Мне все... Ну, то есть... И... такое состояние ужасное было. И брат один подошел, говорит, хочешь, ну, мы помолимся, и Бог тебе даст свободу. И я поняла, что я свободный человек. И с тех пор я уже... Ну, то есть... У нас уже пятеро деток. Слава Богу. Вот. А какие, взагалі, изменения в тебе произошли в середине? Какие вичути, изменились на что-то инше. Да, пришла радость, э, спокойствие, мир. В сердце пришло, любовь. Ну, любовь пришла, но не та любовь, которая ну, вот, раньше была, а вот ну, действительно настоящая любовь. Вот. Ты пережила на себе Божье? Да, да. Яка я, да. я на твою сего. Да, и то есть э, у меня запомнилось. Ну, и меня сейчас не тянет, ну, вообще нету даже хочется наоборот, вот знакомым у нас уже очень много знакомых, с которыми мы занимались беззаконием, живых. Хотелось бы те вот, ребят, которые остались еще в живых, чтобы они попробовали то, что мы, как Бог дает свободу. вы можете сказать на данный момент, что вы... Да. да. Однозначно. И, и, чем вы сейчас занимаетесь, как проходит сейчас ваша жизнь? Ну, мы, мы уехали из Выжгорода, только не потому, что боимся там находиться. Мы свободные действительно люди. Просто мы захотели остаться в этой церкви, там, где мы проходили реабилитацию. Мы захотели служить Господу. Там трудимся, проповедуем Евангелие, занимаемся, учим деток цыган. Это я уже читала на початку нашего наш великий, чудовый, він... Це новий, він всемогутній. І я б хотіла ще на кінець прочитати такий афоризм, що ваші найгірші дні ніколи не будуть настільки поганими, щоб ви були недосяжій благодаті, а ваші найкращі дні ніколи не будуть настільки хорошими, щоб ви перестали дня, коли... шукати його. І він завжди вийде на поміч. Яка проблема? Це Чи емоційна, чи психологічна, чи фізика? Він завжди з нами і завжди сильний допомогти. На цьому ми завершуємо і чекаємо вас на наступних наших зустрічах. Ми вітаємо усіх жителів області. Шукайте світла радіо на частоті 6782 FM.